Пожалуйста, не знаю, твое время. Ходи, Сергей, сейчас, сейчас пожалуйста, ходи, передевайся в шкафчик и ставь двигатель. Мой лодку, край. Что хочешь, что делать. Бери друга своего. Помощники. И кума, Быть пожарьте, Не вопрос. В чем проблема? Проблема в том, что мы это делали. Много лет подряд. И да? и Стоп! Много лет подряд делали. Были люди, которым мы могли прийти и сказать, ребята, вот стоит лодка, стоит там шкаф, там ящик с моторами. вот. Они смотрят за этим, поставили, мусора здесь нету. Люди весной приходят, листики сами убирают. Нам не надо здесь ставить хозяина, инвестора, еще кого-то. Вот здесь хозяин, люди, которые ставят стоп, здесь стоп! стоп, стоп! Здесь, стоп! Которые, которые десятилетиями ставят здесь лодки. Вот это хозяева. Громада Киева, там он табличка стоит. Пойдите, почитайте. Вы хотите свои правила ввести. Вы хотите мне предложить услуги, которые мне не нужны? Я извиняюсь, Можно вопрос? Стоп! Все. Я слушаю вас. Я, в принципе, лично со своими друзьями лично ничего не хочу вам навязать. Да. Если вы не хотите, пожалуйста, вы хотите да. ставить. Вы хотите, приходите. Да. Приходите. Никто да. вам навязывает да. то, что вы не хотите, не будет. Ну а сейчас мы что наблюдаем? Что? Мы с какой целью вы здесь находитесь? У вас здесь лодка есть? Вперёд. Стоп! Одну... У вас здесь л... лодка есть. Подождите, одну минуту. Вы... Стоп! Стоп! Вы вы хоть хоть мы кто? сейчас закончим один раз, а навсегда. Смотрите. Вы хотите то, что вы... вы здесь видели? Вы же помните, что вы здесь пытались настроить, настроили настроили. Ну в принципе... Еще раз. Ну вы что? же знаете, что происходит? в том сезоне было. Все, все каждый раз Я приходят, вам каждый хватило? раз приходят и пытаются... давайте не перебивать. Пытается вам подходило эту старый сезон. сезон. Вы, вы, вы нам... Я извиняюсь, вам нравился? Нет, мне не нравится. Мне нравится, Ему не прижим. нравится старый сезон, который здесь а не будет. Я так понимаю. А что не, по, ваша, принимаю, а подразумевается крыша, по старым сезонам? И, и ваша а крыша он... мне здесь не нужна. Не надо здесь крыши никому делать. понимаете? друг мой, не говори за крышу. Не надо. Крышу. Крышу. Какая Зачем? От кого вы меня охранять будет? От лодочника. Стоп. От лодочника вы меня охранять будете? От кого? От, деда, который здесь моторы ремонтирует десятилетия. От кого вы меня охранять будете? Не отрабатывайте. Я блядь, вы приехали деньги зарабатывать. Я не просил, ребята, что, я вы блядь, от вас нахуй, вот, ну, кто да, имеет давай, здесь Руки вот, да, поднимите! Будем люди. делать мой блядь. Становись. Ну вот, а что, что, с Я, документами. я с документами, документы. Дальше, Дальше. Дальше. что? что? Ну, мы Вы вас, что вас не звали! У вас лодка? лодка Вы говорите, у нас тут лодка, не отвечайте! Громада будет завтра, ну, ты не переживай. Не надо же я а Поставьте цели? на место даже моего клуба. Ты же стекулируешь вот так. С какой целью вы здесь? Друг давай Нет, моего мы... клуба на место. С какой целью вы, вы здесь? здесь? Которую вы, вы вывозите, доме. пытаетесь вывезти. Мы его, его вывозим. Здесь есть документы, что есть. Милиции все документы покажи. есть. Да при чем тут камера? Ты что, на камеру сверкать сюда пришел? Я не при кого не приводил. что ты сделал? Я Разъезжайте. Разъезжайте. Да, поставьте на место майно, разъезжаться. Поставьте на место вагончик и все. Да. Ну здесь же не местного ребят. Здесь, ну, ну, здесь, здесь местного вагончик. Местный вагончик. Да. Здесь... Давайте но, с вами но, пойдем тихо, посчитаем тихо, здесь тихо, сооружение, тихо. которое э, сложно отсюда вывезти, вот так как вы это сделали. А скажите, пожалуйста, э, только что он, э, директор этого предприятия, как он тебя назвал, э, вывез 300 автомобилей мусора. Это было на самом деле? Вы же говорите, что все время чисто здесь. Я Они не даже знаю. Даже не я, я, я мусор отсюда не... Не, ну 300 автомобилей мусора, это не заметить невозможно. Это парковой, это, это, это который только что директор говорил? Да. Это да, никто не вывозил. У нас, Вы, у нас члены собирают членские внески, вывозят мусор. Вон там контейнера э, стоят. Засыпают контейнера, да. засыпают дороги, выравнивают каждую весну. Ремонтируют боны, которые купили, покупают боны и так далее. А... Эти пришли, непонятно. Хотят все забрать. Документы на БОНы есть, документы на вагончики на все есть, которые находятся на сегодняшний день. Каждый раз полиция приезжает, вручаем. В уголовном деле в 70-м вот такие тома. Каждый раз вызов, туда. 70-е дело, туда. И по любому поводу. Понятно. Еще такой вопрос. Собрание, общее собрание лодочников Общее собрание было? Вы, вызываем, вызываем по максимальному на завтра, еще не всех обзвонили. Нет, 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 ранее, ранее. Да. Да. Год назад, весной, два года назад. Весной и осенью. Было собрание. Раз, Раз. Всегда люди собираются. Собрание поддерживает вот администрацию, которая называет себя единственной имеющей право здесь находиться. Если эти люди собирают такое количество людей, которые присутствуют на собрании, я считаю, что они собираются не для того, чтобы попинать их, а для того, чтобы послушать. Для того, чтобы решить какие-то там текущие вопросы. Соответственно, если они с ними общаются, как вы думаете, они их поддерживают? Наверное, нет. Почему? Он имеет в виду. Нет, я про директора я, я про виду. Это руководство, да нет. Я вот Вам здесь, будет. я вот Хорош... здесь не видел ни одного собрания. Вот здесь. Вот, ну за, за исключением за вот такого рода собраний. Знаешь, Одни будет приходят. Уже собрание, как не, может не ну будем слушать вашей. Да, подождите, наши это от, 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 навязчивый свои. сервис. Не, подождите. Подождите. Наши не будем говорить о навязчивом будущем Пожалуйста. сервисе. Меня вы интересует будете. следующее. У нас, у нас есть люди, которым мы да. доверяем, Все которых мы хорошо. знаем. Я не доверяю. У вас вот этим трем людям я вам так подождите, а вы как вы здесь при чем? У вас хоть весло здесь? Вы здесь при чем? Вы не доверяете? Какое вы, отношение, какое вы отношение имеете к, вот, к, к этой лодочной директор, станции, к этому месту? Какое вы отношение имеете? У нас договор на... Так нет, у вас с договор... Нет, э... живо, с кем? С чего, так, Ро? Какого? Ро? Можно, Ро? Можно, Ро? можно лодочникам вопрос? Вопрос следующего характера. Собрание 2-3 года назад, эта дирекция существовала здесь? Да. Да. Или нет? Эта дирекция здесь сидит э, один человек э, с одним охранником каждый раз и что-то мутят. Э, пытаются, каждый раз, каждый раз, каждый раз, раз зима приходят, потому что людей мало. Если было бы лето, сюда бы никто не сунул. В прошлом году э, были закрыты ворота. Ваших я пытаюсь, я пытаюсь заехать. В ваших способностях никто не сомневается. А в чем провокация? Ну слушайте, а я вот, пытаюсь, мы, я пытаюсь заехать. Не, а, мне, а мне предлагают, говорят, заезжайте. вот вам, нет, нет. Мне говорят, вот вам договор, почитайте, ну, блин, подумайте, в следующий знаем, раз. Мы охраняем объект. Да, да, подождите, вопрос, подождите, вопрос не в вас. Вы, чтобы блин, здесь да. официально вот вводочка, а я показываю чтобы человеку все пропуск. Подойдите. Я показываю это человеку это пропуск. А он мне говорит, нет, вы подпишите вот этот договор, вот а эти потом у вас будем. Три провокатора. Три провокатора. Да? Но, нет, ну, нет ну, в, данном, в, данном случае, в данном случае, с их, с их стороны я провокации не вижу. Ну вот мы с ними разговариваем. Нет, это послушайте, не это, это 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 послушайте. Настоящие кто... провокаторы. Ну о чем с ними а говорить? Кто... С вами По... мы готовы садиться разговаривать. Да никто так не. Подождите, слушать, не так подождите, так подождите. Слушайте, слушайте ваши пожелания. Да я, ну ребята, ну скажите. Если не о чем так. Вот смотрите. Ну вы же говорите. Сейчас разговариваем. Вы сидите у себя дома, да? Сидите у себя дома. Стук дверь. Здрасте, я буду вас охранять, только я у вас здесь сяду, буду пользоваться вашим туалетом, буду пользоваться, пойду руки помою, там, посту пойду. Ну, ребят, вот ну... Вот эти граждане, кто такие? Это те граждане, с которыми мы в этой квартире, в этом доме живем не один год. Не одно десятилетие. Ну, Будем быть, да, жить еще. Ну, платили. послушайте. У вас другая информация. Я вам говорю, мы, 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 мы здесь, ними, мы здесь, живем, живем, мы здесь проводим, все вместе с -про -про проводим. Это, непоряд... это непорядочные люди, провокаторы. Я их это знаю, я провокатор. их знаю, как порядочных 2 -3, 2 -3 людей. Два-три человека знаете, а они ну, тоже наслышаны, что они здесь вообще не угодны, даже вы, во всяком случае. Ну, вы они наслышаны, послушайте. Тут что, который собачка бегает, там еще кого-то. Тем не менее, мы им предлагали, что пришли, допустим, на нормальный компр на компровид. То есть да, или, или по-вашему, или никак, Слушайте, да, в результате? Они, <с нет. Они все переговоры сорвали сами. Нет, послушай, я сейчас вижу ситуацию. И из этой ситуации я схожу, делаю выводы. Мы выполняем, мы выполняем сейчас. Вот сейчас мы выполняем. Вы сейчас мне... Я, я, вас понял. По договору. По договору. Да. Хорошо. К договору должно быть, должен быть прикреплен какой-то документ, где да, очерчена там, территория. Нет, Смотрите, я здесь. я туда не... документы, там Покажите все есть. Мне. И показывали милиции. Да мне покажи. Э, я, гражданин, который... Я Понимаете? Да. Они покажите вот Мне. Вот ваши я... друзья вызывают милицию и говорят, у них оружие, у них гранаты, это бандиты, давайте проще. это не Уважаем, айдаровцы, это... Давай, бюджет давай, бюджет. Давай, давайте проще, Смотрите. Для чего объясню. это делать? Объясню, Для чего? объясню. Уже Есть поставили. у вас чемодан, вам приходят, взяли этот чемодан и грибут с ним к выходу куда чемодан не, понес? Не, не, ну вот вы сейчас взяли чемодан и пытаетесь меняется, его вынести подождите ничего не меняется просто вот эти три белые человека, грабили которые красные здесь... грабят подождите мы не взяли вот да, да что мы еще ни у кого ничего не взяли а это что это что? вот эти граждан это лагунцы. не этих это клубы стоп вы не которые, Их... которые здесь стоят незаконно и собирают деньги По себе в карманы, По на, наполняют себе карманы. И прикрывается, что они что э, помогают атошникам. Да, полный вопрос, полный а хочу, да. Человече, да помогают. Да, помогают. Атошникам помогают. Но здесь не вам, не потому генерал, что вы сюда приходите. Помогали. Там бы делать нечего. Пацаны, ни хрена ничего Где не там? помогали. Не На говорите, будь Ты хочешь я сказать, что волонтеры мало помогли Я помогливо. тебе объясню. Объясним. И тебе расскажут, помогают э, или нет. Значит, нигде помогал. по телевидению не говорилось, что Луганск был... Мы взяли, Айдар взял кольцо. Не войска, Айдар взял Луганск а кто кольцо. не сказал? Скажи, кто не сказал? Никто не сказал. Кто Ты именно знаешь, не сказал? Кто был в кольце... Кто не сказал? Луган, Кто должен был? Сипара, телевидение. Мы, у нас-то будет диалог телевидения. Кто те де, телевидением владеет? Ну, Кто владеет насчет, телевидением? Насчет вот этих нас граждан, граждан трех давай граждан. граждан трех. Давай не будем про граждан. Давай не про Они, Они не имеют что? никакого отношения к коллеге. Кто не Гражданина, которые здесь засели? Братишка, давай не будем про них ради бога. Кто не сказал? Вот. Кто не сказал? Вот. Кто не сказал? Ответь. Власть. Власть не сказала. Никто не сказал ты, за наши смотри, заслуги. Ты Правильно. В результате вы пришли. Ты здесь видишь, блядь? жердяев каких-то, кто, блядь, тут в бабках, что ли, катается. Поехали вон на Риверстоун, там есть что отжимать. У вас есть я, всю жизнь пахал, я тебе отвечу, смотри, я всю жизнь пахал, блядь. У меня, блядь, кроме Тавриканы гребаного, ничего нет. хочешь, я тебе скажу, блядь? Я всю свою фирму отдал на фронт, блядь. Я уже кому-то сказал, что, блядь, пацаны, перезвоните башне Сереге, блядь, спросите, кто я, блядь. Не надо свату перезвоните замком баба, блядь. Он тоже, когда Семен еще был, блядь, там, блядь. Это без не вопрос, так вот граждан. я скажу, что... Я бы за сколько я отдал тебя, туда, уровня. Да, урожай? Без этих трех, трех, трех граждан. Мы садимся. Аргументируй, почему без трех граждан? потому что мы пять раз не решали. Как на каком основании? Я на что домой? вы им предлагали? Открой Открой мой, я Фу, а сотрудничество. Какое сотрудничество? О, Конкретно. Они отказались И от сотрудничества. Не они разговали. пошли, я да, с да, да сотрудничаем, Я Тебе сказал, сотрудничаем, разговаривал? Я, пошли, я да, с ним вообще не разговаривал. Ты увидишь меня в деле, дорогой мой. Послушай, когда я надо у нас тебя Я тебя просил Я тебя просил А ты работаешь на хозяин? А ты никто А хозяин кто? Шуфрич? Какой шуфрич? Так знает Какой шуфрич? Уже разобрали. С кем ты разобрался? С кем надо с ними разобрался, Тебя забыл спросить. Я же еще раз так ты за кого? У тебя есть хозяин, у меня, у меня хозяина нету. нету. У меня хозяина а ты нету. А что ты тут Потому что я здесь хозяин. Чего? Страна моя, хозяин я. Ну так за забор выйди и там рассказывают страна твоя. Забор, где -то, ты видишь забор? Это улица, посмотри. Это улица, посмотри внимательно. Карту открой, Города Киев. Что ты проплаченный тут этот... Вот так, что проплачивает? Слушай! Ты платишь? Подожди, а ты платишь? Поплачили? Я ни копейки не взял, блядь! Правильно, да? потому что еще а не ли дали, его не а отрывали! О чем, ты, о чем ты говоришь? Слушай! это а что? ты говоришь? Давай не буксуй! О а чем ты говоришь, спрашиваю? Послушай, если ты воевал, я тебя уважаю за то, что ты воевал, понял? Но не здесь! Но не здесь! Я тебе благодарен, что ты воевал! И что дальше? Все! Ты Все, понял убаимся, меня? Радуемся, жизнь, Я тебе еще надо, раз говорю. Да? Но лю у людей отжимать не надо. Мы вот не у него, у, мы мы не отжимаем. у людей. А Щас как он? это называется? Что? а как что это называется? Мы что? Здесь ценность, что подожди, нет. Подожди, здесь, не... что ценность, здесь подожди, здесь а была ситуация нормальная. У нас здесь свободный проход. Вот, зачем свободный взяли, проход. зачем вы взяли, зачем вы взяли Мы хотим, чтобы вот эти ребята, которые сидели в этом прицепе, не собирали больше Все. Они, да, не собирают. С Они не собирают. Это, это что кто сказал? То, это что лодочники сказали? Починить, да. Отремонтировать, покрасить, электричество. Знаешь, сколько здесь стоит киловатт? Ты хотя бы с этим разберись. Знаю. Это ваш чёс, который тухлый на часах. Вот сколько здесь стоит киловатт? Я вот хотя бы это знаешь? Сколько стоит, сколько, сколько ты подключился, не а то, откуда надо подключиться. Вот. Родной да, И, да. Ребята, вы не налоговая, вы не исполнительная да. служба. Андрей, сколько подпредел? стоит киловатт? Сколько киловатт стоит? Здесь, на этой земле. Расскажи. Не, не знаешь? Тогда и не надо говорить. Хорошо? А, а я, знаю. Ношу, ты здесь я знаю. 2,19 гривны за Понял? 2,15. Здравствуйте. Здравствуйте. уважаемый Золотухин. Здравствуйте. Снимай. Он же, он же тухлый. Погоняла детская Тухлы. Первый раз слышал. Первый? Да. Ну, ну так это известное погоняло ваше тухлое. А ты что, вялый? Да, да послушай, а ты вялый? Ты что, вялый? Да, да это провокатор. Ты что, подуставший? Ну, я? я... Я правоти? Правоти? Я презерватор. Я, я представлюсь. А кто тебе заплатил деньги за Держин монтаж за этого... Я в день за Андрея Ивановича. В Кто тебе заплатил гроши? Боец полка АЗОВ, который... про Провел на передовой в зоне АТО полтора года. Да, и твои побратимы рассказали, что ты там от тебя, чудно, как я бегал, там снимал провокации. Не что перебивай. Да про ты меня не перебивай. В Они отличие от тебя, меня. который... Да дезертир, который был в зоне отдыха. Вот стоят хлопцы, которые Ты что? Вот ты был в Айдаре, что ты называешь дезертиром? Ты был в Айдаре. Он дезертир. Он дезертир. Это ему рассказал, что он Это А что я тоже уже не уважаю. Пускай он приедет. Круто. Он же. Расскажу, кто он такой. Он же. Который после Майдана. Ну, давай бомбил публичные дома, да, поймал там публичные да, дома, да, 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 да. издевался я над проститутками. Ты там был рядом? Лично, лично, есть видео на моем канале YouTube. Я знаю, я видел. Я это видео, тебе разговаривал да. с тобой по телефону. Лично, по лично Покажи. на видео. А теперь расскажи другое. Лично Сколько ты тебе видел... заплатил машинский Жен... животное ты тупое? Сколько тебе заплатил машинский? то! Зато тупое животное посмотри на себя, на себя посмотри. Голка, Бери. За то, что ты смонтировал а это видео. Конкретный ответ. Слуха, ты, ты знаешь, откуда слуха, это видео? Знаю. Ты знаешь? Знаю, да, потому что человек, стрелять, который снимал... От тех людей, которые ты, в принципе, ты подставил. Я подставил. Да, давай, давай сюда, оператора. дай Которого я туда, Дай его сюда и расскажи. на Я не работаю на Давай. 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 Такой, а теперь расскажи, сколько тебе дал господин это, баба, башист. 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 башист за фальсификацию баба, этого видео? Значит башист. так, сколько башист. тебе собрали фашистски? Конкретно Следующие. за фальсификацию видео. Помните ситуацию с батальонным братством? Да. Це один із учасників батальону братства. Якщо ви пам'ятаєте ситуацію з батальйоном братством на моей страничці, а також в групі спасіння Карплюка, ви знайдете мій особистий пост, який вівся з останньої засідання батальйону братства. Останнє засідання, яке особисто я зірвав, і після чого, після чого батальйону братство припинило свою діяльність. Багато людей би... що з... там, заслух... заслухайте затк. Лепіз... Так от я пов... я ще раз повідомляю, там було багато людей з автомайдану, яких фурса затягнув батальйонне братство. І завдяки мені і це багато людей можуть підтвердити саме організація батальйонне братства була зруйнована на першому руйбала і останньому. Ані табор там тебе не було порту. Так, так от руйбала, а не тобою. люди скажуть, які там були. Да. Так ти не кричи, провокатор ти. Так от а я ти кар, ти ще на ти ти правака ти ще ти раз кажу, що за допомогою моєї зруйної була організація батальйону не Доказувати я це не буду. Це знають люди, які були 300 чоловік і Бачили, як я перед засіданням. І словами Фурси встав і задав йому питання в лоба. Скажи, будь ласка, шановний Фурса, яким чином ти виїхав з Москву з Карплюком, був затриманий СБУшниками, через тиждень повернувся, а він залишився і досі знаходиться в тюрмі ФСБшниками. Так. На що він протягнув? Це я все описано в новому пості, який писав і саме цього засідання. Після чого люди, будучи на засіданні, розійшлися і батальйонне братство припинило своє існування. Оце я пояснюю цю ситуацію. Саме це людина, яка розповідає про це, вона отримала гроші від Пашинського на то відео, яке поклюже мою особисту і, на якому я, начебто, бив якісь дівчат. Е, це відео було зроблено нашим. Людьми, які знімали, і яким чином у нього це відео опинилось, мені невідомо. Але я знаю точно, коли воно вийшло, я особисто з ним розмовляв по цьому відео і просив пояснити, чому він не знаючи мене на мене, баплюжи, на що він мені відповідав погрозами, я з'ясував ситуацію, з'ясував. що Я знаю, як то відбувалися події, що це відео спотворене. Є інформація, що саме він взяв кошти, не знаючи мене річно, від господина Пашинського. І спровокувати відео для того, щоб споключити мене. От і все. Зараз він, не будучи в батальйоні, Айдар, назвав мене провокатором, назвав мене дезертиром. Зі мною стоять мої побратими. Хай вони скажуть, дезертир я чи ні. Але не він, про якого його особисті побратими говорили конкретно, що він приїхав туди, як клоун, бігає там з камерою, зробить собі дешеву популярність, жодної бойової дії не приймав участь. От так, тому не треба нашу. Слышь, ты, ты не... Э, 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 пацаны пацаны, пацаны, пацаны. Кто дезертир? Мужики, Я видел, как пузырь. он его только пузырь. ударил, а не дезертир. Мужики, не дезертир. Да я ударил. Это раз, который пригнал! Пожалуйста, установите особо. Тот человек, который с 14 года пригнал, только вот это непонятно. Ты пригнал вот этот бульдозер. Вот, видите? Вот. Руку, Администрация президента. Ты теперь там сидит порох. А ты что там <связать> а да нагнись, это угодно. Я же на слушать. Я буду руку слушать. Я буду руку не Я буду руку слушать. Я буду руку слушать. это буду слушать. Я буду слушать. Я буду Я буду слушать. Я буду слушать. Я буду Я буду слушать. Я Ты слушать. Я буду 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 слушать. <Universe> он не художник. А ты у него что? А слушай, потому что ударил. это придумал, как ты видео это смонтировал, как он придумал, что я дезертир. Да. как судья придумал, что я дезертир. Отлично. Это ты где этого набрался? Он набрал. Я его Я его не бил. пожалуйста. Я не Я не Я не бил.

Слушай, а он, он знает, что ты сделал. Я не, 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 не обсуждаю, что я вы там делали, вы делали вы потому что да, я там... Послушай, а не, не надо обсуждать. надо его что Ты не знаешь, да. что да. ты сделал. Ты не знаешь, что ты пацанов подставил. Понял? Я не знаю, что Ты решил, пацанов подставил. пацанов подставил. Нет, Знаю, друг, твоя юридическая деятельность не Этот человек меня назвал дезертиром. Считаешь, дурное, а клей, да, я считаю, что ты считаешь, это дурное? Вот, да кто? Вот они стоят рядом. Я не кто нет. Дезертир? Кто? Кто? Ты вот за это, Айдар, я дезертир, скажи. А я папа Карла. Ты папа Карла. Я поверю, что папа Карла. Ты знаешь, знаю, называй меня У тебя есть документ. Так твои документы, посчитай фамилию, стать миротворец. Списки Айдара. Дезертир. Не был рядом, не говори херни. Ты не знаешь об этом, это твое личное мнение. Извини, ты Перед кем? Передо мной, за то, что ты назвал меня дезертиром. Потому что мы... За то, что ты назвал меня дезертиром. Я перед садистами, злочинцами не дальше еще не шел, сейчас случилось. Ну тут и а сказ... видео. Видео, ты смонтировал это бой за день Ебашинского. Шкурка. Давай, не ходи. Я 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 не Я знаю. Я не ходи. Я не ходи. Я Я знал только Олега Кузнеца и знал Валеру. Ты занимаешься вами занимаемся рейдерством. Конечно. Ты всю жизнь этим занимался. Да, конкретно факты. Конкретно факты. А что ты тут делаешь? Я здесь охраняю территорию. Чего? Я юрист охраны фирмы. А ты что, что ты делаешь? А ты что ты, ты, ты делаешь? Ты что тут делаешь? Ты, ты, ты что делаешь? Ты а что делаешь? Да. Пока... Я давай дела не рассказывай, а что, трейдер, что, трейдер что трейдер ты рейдер Факт ты конкретный, где я рейдерил что-то. Конкретный факт. Так, а? Давай! давай. адекватный. Факт! Адекватный ты! Потому что только неадекватный человек, не находясь со мной рядом. Трума и побратимов, меня может назвать? Да! Меня может назвать дезертиром. не представляется? Да, потому что ты их тоже. просто. Ты как думаешь, что это человек то Четыре раза. А я десять раз, и ну, 10 что? Ну что? Кто-то сказал, покажи, что он покажи, дезертир. Я покажи, сказал, что ты дезертир. Покажи. Ну давай, будем. Покажи на, на Так вот забери своего брата, что я дезертир. На ты? На ты? На Почему ты? ты. Почему, Почему тогда моя фамилия на сайте Киберберг куда висит, создай Орда Айдара? Почему? А? Качи, <свят> дезертир. Это показатель? Нет. Моя на блокпостах висит, и что теперь? Ну и что? И что дальше? Так я же не говорю, что ты дезертир. Же не, я говорю, что ты дезертир. Ты... Я считаю, что ты дезертир. Ты не основатель. Потому что считаешь. твои коллеги да. это Кто говорят. Вот конкретно. Есть есть. Кто конкретно. Ты, ты так есть, вот пусть это ты, скажешь, а не ты. ты. Руки убери. Ты, ты, бабка на базар лягла, такая, как ты нахуй. И понесли слухи. Руки, руки, убери. руки убери. Что ты руки протягиваешь? Тихо. Ты провокатор еще известный. Расскажи, сколько ты денег за то видео взял у Пашинского. Меня этот вопрос давно интересует Это вообще-то не Пашинского видео а Это Пашинского кто? Кто твоего бывшего коллеги Которого москвы? ты кинул Я кинул? Который сюда, после коллег. этого Звони коллеге, после... пусть едет сюда После пусть этого убежал пусть за границу У него иди, не было лодки иди, к лодочке, проходите Иди к лодке Иди к лодке Что здесь к лодке идите? Вопрос не в этом Пусть он приедет сюда Животное, вонючее, приклеиваемое, Которое завозило сюда черным схемами автомобиля. Я не специально это делаю Дружище, да? я иди сюда, я его коллегу, ну, все, о котором все, ты говоришь, что я его кинул. Пусть он сейчас при людях скажет, что я его кинул. Звони ему. слушай, Звони ему, привози сюда. Я, я, тебя слушать я не хочу. Я... Ты говоришь, что я кидал рейдер дезертир. Чего я тебя понял. тоже слушаю? Чего я тебя тоже слушаю? его видели, да? Звони. звони. Пожалуйста, звони, коллеге, задержите этого звони, человека. Да. Звони, звони, человека. Да. Звони. звони, да, звони, коллеги. Все, дух, иди. Какой он пацан? Так вот, пожалуйста, позвони да коллеге. Да посмотрите на зрачки, он, по-моему, под наркоток. Я... Да давай, давай сюда лабораторию, пусть возьмут анализ. Да, да, да посмотрите Придурок. на его Придурок. Но Чистый это придурок, брехло! Не-не-не, а, а, а ты не не вы давай! Вызывай сюда ударил! Что что, вы что! что, тетенька, дяденька, он его ударил рукой! Какой рукой? Он ничего за ударил! Вот он чешет вот этот короткий! Я не знаю, он А что длинный ударил! Ты что, ебнутый или что? Ребята, а давайте... Нет, Просто, давай, бля, еще бля. так подправим. Да, Саню Ребята, так. Ребята, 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 не бля, детский садик, ей богу. Ну Давайте ранениями меряться. Я охренею, блядь. Без баяна. Вот это листом получил два ранения, Ребят один в голову. А потом в голову один послушай, шутка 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 ранений, шутка. Шутка. Послушай, шутка послушай, давай, давай, шутка не будем. Какие они ранения? Они раненые по жизни. Я тебе сейчас раню голову. Не помои зайти на 15. Ну да. Слушай, успокойся. Одни с одним тоже в курсе. Покажи свои Рыни, пожалуйста. Мне очень интересно. Ну покажи, покажи, свои. Ну, свои, ну, покажи, покажи свои? покажи свои. Ну кому тебе вообще? Ну, покажи свои Тут ты вообще? Да. Нет, так... нет. А Ты вы вы буй вы? Буй буй вы? на фронте? на фронте, в окопах. Сей. там будет Айдара, тут, тут не бойцы Вот там в окопах на фронте. А Девочки, Пожалуйста. фронте Не, погоди.

Да а ты хоть ерунду покажи, не говори, Покажи, ну. покажи! покажи. покажи. Идем к журналисту! Да ну, бруд, покажи, ну давай покажи! Ну, покажи, ну покажи. давай, ну, покажи, ну, ну, давай будем списками меряться еще! Ну, ребята, ну уже детский садик! Блюд. Ну он провокатор, чисто, просто а проплаченный! Ой, блин, ты ему платил? Нет! Ну так не говори ерунды! Да я знаю, что он проплаченный! и ну ты платил! Ну аргументами говорить надо! Так вот пусть... Ты аргументы или хрен я умею называть, не Он называет садик! так он пусть отвечает за так свои вот слова. Он пили, что я кинул кого-то. Так пусть он сейчас да мне привезет того -то? человека. ему обратно. так он же протезать не хочет, брат. привези -то, сюда -то? того, кого я кинул. привези Ой, сюда. Слушай, я... При... Да, я, тебя... я... Я, я после не с того, с что да ты... Да мне плевать, что ты. Да пожалуйста. Пипец какой Я за свои слова не понимаю, ты можешь.

А что Молод... ты делаешь? что ты делаешь? ты делаешь? что ты делаешь? что ты делаешь? А ты что ты, тут а ты делаешь? что делаешь? ты тут делаешь? ты не кто это лиц, такой, ты не такой же будет тебе рассказывал? Он опять же дробил еще города Киева! Я, я С самого начала! Он ко всему еще активист города Киева, когда ты еще не родился! Жар. Он дырка, Приедешь, и он и он, он видишь, он доказывал, он говорит, что у него настроение, хуй его тушим! Так хай покажете! Хай покажете! Хай покажете! Не могу я ему набрать!